Канал «Мы есть» представляет сказки у камина. Предлагаю запастись чаем с печеньками. Приятного прослушивания. Лидия Григорьевна Пискун. Псевдоним Шали-Лисичка. Чужой орешек. Сказка. Ясным майским деньком на лужайке перед домом играли в мяч две сестрички. Одну, которая постарше, звали Шали, другую, которая младше, Поли. Шали слыла благоразумной и рассудительной девочкой и на правах старшей сестры заботилась о Поли, отчего Поли позволяла себе некое легкомыслие, даже беспечность. Наигравшись в мяч, сестры решили немного отдохнуть. Расстелив на траве плед, они улеглись на него и принялись болтать ни о чем. Вдруг перед девочками в зарослях травы показалась маленькая зеленая ящерица. Она ловко передвигалась между травинками, забавно виляя хвостиком. Сестры замолчали. Ящерица, заметив девочек, остановилась. Она слегка приподнялась на передних лапках, вытянула вверх свою изящную головку и замерла, рассматривая сестер. Так продолжалось некоторое время. Ящерица смотрела на девочек, а девочки смотрели на ящерицу. Затем ящерица высунула длинный язычок, поводила им несколько раз в воздухе и юркнула в высокую траву так же быстро, как и появилась. «Она побежала вон в ту сторону!» – закричала Шали, показывая рукой на кусты смородины, растущие у забора. Девочки помчались догонять ящерицу. «Ты это видела? Ящерица показала нам язык! Ха-ха!» – засмеялась Поли. «Она вовсе не хотела над нами насмехаться. Ящерицы нюхают воздух не только носиком, но и язычком», — пояснила Шали. В кустах смородины девочки ящерицу не обнаружили. «Наверное, она испугалась нас и убежала в лес. Мы такие большие, а она такая маленькая», — сделала вывод Поли. Надо отметить, что ее довод был вполне обоснован, так как за изгородью дома через небольшой лужок начинался лес. «Если бы я была такая маленькая, как эта ящерица, то мы бы с ней непременно подружились», — сказала Поли. «Если бы ты была такая маленькая, как эта ящерица, то она бы тебя съела, как сверчка», — заключила Шали. «А вот и не съела бы, она очень милая, а мне ее взгляд показался хитрющий», — ответила Шали. Девочки возвратились на лужайку и стали наблюдать за плывущими по небу облаками. «Смотри, Шали, вон то маленькое облачко так похоже на нашу ящерицу. Поиграем в сказку про ящерицу», — предложила Поли. «Замечательная идея!» – воскликнула Шали. Шали и Поли были необыкновенными девочками. Они обладали замечательным волшебным даром превращать мир вокруг себя в сказку. Девочки взялись за руки, закрыли глаза и прошептали заклинание. 1, 2, 3, время в сказку двери отвори. И в тот же миг сестрички превратились в маленьких человечков размером не более ящерицы и очутились в лесу. Гигантские деревья поднимались до самого неба. Густая трава укрывала девочек с головой. «Жила-была в одном лесу ящерица», — сказала Шали. «Ящерица-красавица», — продолжила сказку Поли.
Спинка у нее зелененькая, брюшко желтенькое, бровки дугой, хвостик длинный, тугой, 4 лапки, а на голове серенькое пятнышко вместо шапки. После этих слов в поле появилась ящерица. Та самая ящерица, которую сестры видели на своей лужайке перед домом. Ящерица пробежала мимо девочек, даже не заметив их. Ящерица была очень ловкая и быстрая, и сестры едва поспевали за ней, запутываясь в траве и цепляясь за кочки. Ящерица спешила по своим делам, и путь ее лежал к зеленой елке, у которой иголки колки, к той елке, где в дупле белка жила. «Вот ты куда нас привела!» — сказала Шали. «Чур белку воображаю я!» Шубка у белки рыженькая, на грудке манишка беленькая, хвост пушистый от ветра закрывает, шубка зимой от мороза согревает. Между развесистыми ветками елки мелькнула рыженькая белка. Она уселась на задние лапки, а передними принялась щелкать орешки. Было у белки 2 бельчонка. Одного звали Прыг-прыг, другого Пик-пик, продолжила Поли. В одно мгновение на елке появились веселые бельчата. «Я Прыг-прыг», — сказал один бельчонок, смешно подпрыгнув на ветке. «Я Пик-пик», — пропищал тоненьким голоском другой бельчонок. Скачет белка с ветки на ветку, щелкает орешки бельчатам-деткам. Ненароком она оступилась, да чуть с елки не свалилась. Орешек малый из лапок белки выскользнул и упал. «Пик-пик, орешек упал», — сказал бельчонок Прыг-прыг. «Прыг-прыг, орешек пропал», — сказал бельчонок Пик-пик. Расшумелись бельчата. «Пик-пик, прыг-прыг, прыг-прыг, пик-пик». «Ши-ши-ши, не шумите, малыши!» — приструнила их белка. «С елки я сейчас спущусь и орешек отыщу». А в это время мимо елки ящерица бежала. Что за гам, что за шум, а орешек ей по лбу. Бум! Замерла ящерица. В глазах искры, на лбу шишка. А была-то ящерица трусишка-трусишкой, вверх брюшком перевернулась и мертвой обернулась. Лежит, не дышит, только шум ветра слышит. Мало-помалу потянулась, оглянулась, видит, перед ней на земле орешек лежит и бочком блестит. Схватила ящерица орешек. «Вот тебе молотка-находка!» И уже собралась убегать. Но белка встала на пути, ящерице не пройти. «Ящерица, это мой орешек!» — сказала белка. «Я его уронила. Пожалуйста, отдай, да своей дорогой ступай». Ящерица ей в ответ: «Нужно было быть ловчей. Потеряла, орех ничей. Он на земле валялся, вот мне и достался». «Не брала бы ты чужое. Найдешь малое, потеряешь большое», — пожурила белка ящерицу. «Может так случиться, что орех мне пригодится», — ответила ящерица, в кусты шмык, и была такова. Ползет ящерица, с собой красуется, орешком любуется. «Надо ящерицу проучить», — сказала Шали. Взмахнула она мизинчиком, и в тот же миг хвостик ящерицы за веточку зацепился. Остановилась ящерица и подумала, что эта белка за ней умчалась, и что она ей в лапы попалась. Жуть, как ящерица испугалась! Кинулась стрелою прочь, а хвост
на ветке остался. Одним словом, оторвался. Оглянулась ящерица, а хвоста у нее нет. «Где мой хвост?» – изумилась она. Вопрос непрост. Вот беда, нет хвоста. Без хвоста жизнь не та. Без хвоста и красота не та. Расплакалась ящерица. Бросила она орешек за ненадобностью и поплелась свой хвост искать. Только далеко не ушла. О кочку споткнулась, вверх брюшком перевернулась. Без хвоста просто беда. Не идти, не ползти, не бежать, не лежать. Никак равновесие не удержать. То вправо ведет, то влево заносит. Хвост ящерицы не просто так дан. Он у нее вместо руля служит и помогает удерживать равновесие. Кое-как ящерица на лапки встала, а над елкой сорока белобока пролетала. Кафтан у сороки черненький, кофточка беленькая, синий хвост, как стрела, сама верткая, как юла. Сорока-плутовка стрекочет ловко, глядит, на ветке хвост болтается, упасть собирается. «Чи-чи-чи! Хвост! Ты чей?» – спросила сорока. «Был я хвостом ящерицы, а теперь ничей», – ответил хвост. Схватила сорока хвост, нет бы ящерице помочь. Так полетела воровка прочь. «Сорока! Сорока! Верни мне хвост! Мне без хвоста просто беда!» – взмолилась ящерица. Сорока взлетела на сосенку и застрекотала громко-громко. «Нужно было быть ловчей, потеряла хвост ничей. Он за ветку цеплялся, вот мне и достался». Как только клюв сорока открыла, так сразу хвост уронила. Полетел хвост в пруд, где лягушата живут. А в пруду растут кубышки между листьев, словно пышки. Подружки-лягушки с листочка на листочек прыг, под листочком в воду шмык. Спинки у лягушек мокрые, зеленые, брюшки белые, холеные. Мигом хвост они поймали и себе его забрали. Примеряют хвост лягушки, кто на нос, кто на макушке. Веселятся хохотушки, пучеглазые лягушки. «Кве-кве-кве, ква-ква-ква, дай примерить мне сперва». «Ква-ква-ква, кве-кве-кве, вырос хвост на голове», стала умолять ящерица лягушек. «Ой, вы милые лягушки, вы лягушки-говорушки, верните мой хвост. Мне без хвоста просто беда», отвечают ей лягушки. «Нужно было быть ловчей, потеряла хвост ничей. Где б до этого хвост не был, к нам он в пруд свалился с неба». Веселятся всласть лягушки, забавляясь на пирушке. Но исход был очень прост. Уронили в воду хвост, а в пруду глазастый окунь. Он губами громко чмокнул и подумал: мне попался червячок, проглочу его молчок. Тут же хвост он подхватил и мгновенно проглотил. Заползла ящерица в тенек, села на поросший мхом пенек и горько-горько заплакала. Жить теперь мне без хвоста, вот беда, так беда. Стало жаль Поле ящерицу. Сестрица Шали, это же наша сказка. Давай вернем ящерице хвост. Отвечает ей Шали: мы не можем хвост вернуть, хоть и жаль ее чуть-чуть.
Пока ящерица свои ошибки не поймет, без хвоста пускай живет. Услыхала ящерица разговор девочек, оглянулась и увидела в низинке, возле узенькой тропинки, под зелененькой травинкой, двух сестричек-невеличек. «Ах вы, негодные козявки, злополучные малявки! Это по вашей вине я без хвоста осталась и слезами умывалась. Проучу вас, проучу, как сверчков вас проглочу!» Зубы ящерица оскалила, лапы передние подняла, наступает по шажку, приготовилась к прыжку. Испугались сестрицы, и не напрасно, ведь были они в этой сказке чуть ли не в 2 раза меньше ящерицы. Пустились сестры наутек, через прутик, стебелек бегут, а кочки спотыкаются, увернуться от ящерицы стараются. А ящерица их догоняет, а ящерица их зубами за пятки кусает. Вьется тропочка, петляет по тропинке сестрицы, а за ними пыль клубится, а за пылью злюка ящерица мчится. И не скрыться никуда, вот беда. Шел тропинкой старичок, старичок-лесовичок, борода седая, пушистая, шляпа огромная, мшистая, за плечами туесок, на рубахе поясок, в лопаточке обут. Появился тут как тут, преградил злодейке путь. Я вижу, наблюдаю, и обо всем, что в моем лесу творится, знаю. Лишилась ты, ящерица, хвоста неспроста. Что ж, был твой прежний хвост хорош. Не горюй, девица, о былом. Что прошло, то заросло быльем. Впредь же знай, свое не теряй, а чужое нашел — отдай. А когда пора придет, то и хвост твой отрастет. «А когда пора придет?» — спросила у старичка-лесовичка ящерица. «А ты поразмысли, подумай», — ответил ей лесовичок и исчез. Скрыл его дремучий лес. Призадумалась ящерица, пригорюнилась ящерица. Думает, думает, не может додуматься. Как ей хвост вернуть? Озирается ящерица по сторонам, своих обидчиц высматривает. А Шали и Поли из-за кусточка за ней наблюдают, и что им делать дальше, гадают. «Где вы спрятались, девицы? Не в травице ли в душице?» Растворились, как в воде. «Помогите мне в беде!» — попросила ящерица. «А кусаться не будешь?» — спросили девочки. «Не буду», — пообещала ящерица. Вот сидят втроем девицы, ящерица да сестрицы, на сырой земле землицы. Думают, как ящерице хвост вернуть. «Знаю, знаю, поняла! Чужой орешек я взяла! Надо белке орешек вернуть! Вот тогда пора придет, мой хвостишко отрастет!» — воскликнула ящерица. Отправились друзья орешек искать, чтобы белке его отдать. Идут, под листочки и кочки заглядывают, ямки, канавки просматривают. Но в лесу огромном, мрачном, темном орешек не просто им найти. Ох, не сбиться бы с пути. Шли, шли, а навстречу им еж, на щетку похож. Сюртучок в иголках, иголки-колки, на боку заколка,
На голове ермолка, под ермолкой челка, а в лапках метелка. Здравствуйте, девицы! Никто из вас метелку не терял? Вот шел я, да метелку нашел. А кому отдать, не знаю, спросил ежик. Здравствуй, ежик, метелка не наша. Мы орешек ищем, ответила ящерица. Скажи мне, ящерица-красавица, где твой хвостик? Поинтересовался ежик. Ящерица ежику рассказала, как она хвост потеряла. А не этот ли орешек вы ищете? Спросил ежик и достал из кузовка орешек белки. Этот, обрадовалась ящерица. Поблагодарила она ежа и отправилась в путь орешек белки вернуть. И сестрицы вместе с ней, чтобы было веселей. Добрались они к той елке, на которой белка с бельчатами живут. Только что за крики там? Что за гам и татарам? Там над елкой красный клёст, красный весь, но серый хвост, от макушки и до лап. Красный-красный клёст, вот так. Там над елкой клёст летает, громко-громко причитает. Вывихнул крыло птенец, он давно уж не юнец. Оперился птенчик мой, в гости прилетел домой. Смело в воздухе порхал, только крылышко сломал. И лежит под елкой бедный, разнесчастный, бледный. Страшно одному, ребятенку моему. Он теперь летать не может, кто же птенчику поможет? А под елкой ждет гадюка. Ух, гадюка, злюка. Птенчика сейчас проглотит. Кто ж злодейку поколотит? Гадюка пасть широко разинула. Вот-вот птенца съест. Испугались шали и поли, за елкой спрятались. Только ящерица храбро на пути злодейки встала. Я не дам птенцу пропасть. И гадюке прямо в пасть тем орешком вмиг попала. Гадюка орешек проглотила, думая, птенца схватила. Всласть зевнула, уползла, не спеша, брюшком о траву шурша. А под елкой вековой клёст птенец, едва живой. Тихонько ничком лежит, крылышко ему болит. Ящерица и сестрицы стали птенчика лечить, крылышко ему чинить. Приложили лопушиных бархатистых лоскутков, обвязали травкой длинной, обмотали паутиной. Будет клёст малыш здоров. Белка тоже помогала, в лапках птенчика держала. С ним на елку забралась и на ветку усадила, и орешком угостила. Рады все, и счастлив клёст. Ящерица, где твой хвост? Удивился клёст. Орешек белки я взяла, позарилась на чужое, нашла малое, а потеряла большое. Видно, буду без хвоста. Ну так это не беда, главное, птенец спасен. Пусть растет на радость он. А клёст ей говорит: помогла ты мне в беде, помогу и я тебе. Постучал клёст клювом по елке. Посыпались с елки шишки да иголки. А с шишек клёст орешков нащелкал. Клюв у клеста непростой, перекрещен он дугой. Достает орешки ловко клёст из шишечки любой. Орешков для белки и больших, и мелких дружно вместе в раз набрали. Полный с горкой туесок и в ладошках с черпачок. Тук-тук-тук, ток-ток-ток. Иди, ящерица, выручай свой хвосток.
Принесла ящерица белке орешки и говорит: «Белка, белка, не держи на меня зла за то, что я твой орешек взяла. Поняла я вскоре, что погналась за счастьем, а догнала горе». А старичок-лесовичок, спрятавшись за кусток, смотрит, наблюдает и, довольный, бороду потирает. Вот и пришла пора вернуть ящерице хвост. Спасла она птенца от лютой смерти и орешек белке возвратила. Взмахнул лесовичок волшебной палочкой, и у ящерицы отрос новый хвост. С тех пор так и случается. Как только ящерица чего-то пугается и хвостом за что-то цепляется, у нее тут же хвост отрывается. А без хвоста жизнь не та, без хвоста и красота не та. Ползает ящерица коротышкой, пока не отрастет у нее новый хвостишко. Да орешек белки вспоминает. «Девочки, Шали, Поли, вы где? Обедать пора!» Донесся издалека мамин голос. «Нам домой возвращаться пришла пора», — сказала Шали. «До свидания, ящерица! До свидания, белка и бельчата! До свидания, клёст! До свидания, сказка!» Попрощались с новыми друзьями сестрицы, взялись девочки за руки и произнесли: 1, 2, 3, сказка, нас домой верни! В ту же минуту оказались сестрицы на своей лужайке перед домом. «Мама, мама, мы ящерицу видели! Она чуть не съела нас! Она такая большая!» — закричала Поли, подбегая к маме. «Тссс, это наш секрет!» — прошептала Шали. Текст читала Марина Абазовик. Звукорежиссер и специалист по монтажу Леонид Абазовик.